Привет! Здесь расклад для вас на такую тему, что у вас на пороге. А выкладка будет старинная на вот этих таро и цыганских картах, и поэтому цыганская старинная выкладка. Стучит, гремит, на пороге стоит. 3 позиции, и 4-я позиция, как вы уже, наверное, догадались, чем сердце успокоится. Здесь таро Ленорман и Сибила. Приглашаю вас от чистого сердца на расклад, чтобы получить рекомендации о том, что будет скоро. На пороге стоит, это означает, что то, что будет скоро. Кто меня не знает, я Лена, астролог из Канады. Стучит, гремит, на пороге стоит. И чем сердце успокоится. 4 позиции. Стучит. 5 кубков. Паж пентаклей. И верховная жрица. Это стучит. Гремит. То есть очень скоро будет. Просто приходит к вам карта Луна. 4 жезлов. И 5 жезлов. Стучит, гремит, на пороге стоит. Следующая позиция на пороге стоит. Рыцарь пентаклей, паж кубков и башня. Ой, еще 4-я карта. 3 жезлов. Ну, а чем сердце успокоится, посмотрим в конце. Давайте начинать трактовать. Итак, что же стучит к вам в дверь? Как я сказала, что дверь к счастью у вас всегда открывается изнутри. То есть вы имеете власть над своим счастьем. Ваш персональный мир, он чисто по вашим законам. Это состояние. А ключ к счастью всегда в вашем кармане. Если у вас нет одежды с карманами, вот как у меня вся одежда, вся одежда с карманами. Но если у вас не так, можно себе представить такой метафорический карман, и в нем должен быть серебряный или золотой ключ к вашему счастью. Обязательно. Вы такой ключник. С этим ключом нужно всегда ходить по жизни. Итак, что же стучит? 5 кубков говорит, что какая-то добыча идет к вам. Здесь леса с добычей. Это очевидно. Где-то в делах повезет. Вы сможете что-то успешно продать, купить или заработать. Новую работу получите. Какая-то хорошая зарплата, удачные покупки. Верховная жрица говорит, что мудрость стучит. Вот такая, знаете, мудрость – это опыт жизненный. Жизненный опыт, который делает возможным счастье. Когда вы знаете точно, как поступить в том или ином деле. Полагайтесь на свою мудрость. Вы часто меня спрашиваете дать совет вам в том или другом, и очень часто вам выходит верховная жрица. Полагайтесь на свою мудрость. Вы взрослый человек. Принимайте решения смело. Вы все взвесили, я знаю. Все проанализировали. Все получится. Итак, что же еще стучит? Паж пентаклей – это поиск денег. Или деньги ищут вас и найдут. Найдут точно, потому что 5 чаш говорит, что деньги будут. Но вот по 5 чаш, знаете, деньги будут, а вот будет ли любовь, это еще нужно посмотреть. Потому что по 5 кубков, наоборот, там любовь на 2-м месте, на 1-м месте заработок. И по пажу пентаклей вы ищете заработок, или ваши любимые люди, может быть, сын, дочь, муж ищут работу, и они найдут хорошую работу. А у вас будет свой дом, вы смотрите, свое какое-то имущество, там вы барыня-сударыня, и у вас все хорошо, у вас есть что-то, чем вы можете гордиться. Вот стучит, я думаю, вот мудрость, смелость решений. Карта Верховная Жрица тоже какая-то тайна. Скоро какая-то родовая тайна откроется вам. То, что вы можете жить намного лучше, чем живете сейчас. И вы найдете какой-то новый заработок. Хорошие карты, это стучит, позволим ему стучать в вашу жизнь, конечно. Хорошие карты. Итак, гремит то, что вот точно хочет прийти. Во-первых, кто-то хочет достучаться к вам с разговором. Гремит просто. Звонит во все колокола. Потому что это карта птицы по Ленорман.
И здесь тоже четверка жезлов говорит, что кто-то, кто хочет обнять вас, страстно горит желанием быть с вами, кто-то скучает о вас, а кто-то просто волнуется о вас, потому что карта Луна – это волнение. Кто-то волнуется, хочет быть с вами. Это очень хорошая карта. Луна – это карта личной жизни. У вас в личной жизни сейчас начнется какая-то стабильность. Если человек был вам неверный, или какие-то были качели, или ссоры, а сейчас все нормализуется, это гремит вашу жизнь уже. Нормализация отношений. И еще пятерка жезлов. Но эта карта пятерка жезлов, она именно здесь имеет комбинацию с цыганским оракулом Сибила. Это как Ленорман, только цыганские, итальянские карты. И здесь такая вот карта, когда борьба какая-то идет. Вот женщины ссорятся. Ну, знаете, как раньше, когда обижали женщин, говорили, что там женщины ссорятся, они истеричные. Это очень некрасиво. Теперь уже в нормальном обществе так не говорят о людях, не переходят на их какие-то характеристики. Это считается очень некультурно, некрасиво, грубо. Но раньше так было, поэтому цыганский оракул это все отображает. И здесь какая-то идет борьба. Может, ссоры в семье, может быть, ссоры на работе. И здесь ссоры, знаете, по причине того, что вы с кем-то не согласны в чем-то. Какие-то эмоциональные ссоры идут, эмоциональные разговоры идут. И этому нужно положить конец, потому что, в общем-то, это, неконструктивно. Но какие-то идут эмоциональные у вас разговоры или ссоры сейчас. И вы волнуетесь об этом, переживаете. Переживать не стоит, просто умный, он отступит первый, да? Вот, поэтому здесь, если вы умный, конечно, вы отступите первые, и эти ссоры прекратятся. Вот гремит вашу жизнь осознание, что вам эти ссоры не нужны. Вам ничего хорошего там не будет, нужно отпустить ситуацию. Какая-то сейчас у вас есть ситуация, вы сами о ней знаете, ее просто нужно отпустить. Итак, на пороге стоит. Что у вас на пороге? Название видео. Что стоит у вас на пороге? Очень хорошее что-то стоит, потому что это человек денежный, счастливый, красивый, страстный, успешный. Рыцарь Пентаклей хочет с вами познакомиться. Или же это кто-то из ваших родных или любимых добьется успеха в деньгах. Вообще рыцари бывают даже не люди. У некоторых проиграется, что рыцари – это перемены. Перемены будут у вас в финансах, в знак плюс. На стороне кредита называется, да? Вот, паж чаш или кубков говорит о том, что кто-то ищет с вами встречи, кто-то вас любит и ищет с вами встречи. Это может новая любовь, это может быть новая любовь. Паж это как любовь приходит с каким-то рыцарем, с каким-то достойным господином или госпожой, если вы мужчина. У вас наклевываются, намечаются какие-то приятные встречи, отношения, свидания. Это на пороге стоит. Но кому-то вы скажете нет, не хочу тебя больше знать. Но вот здесь то, что гремит, какие-то ссоры были, мы о них говорили, правда? И кому-то вы скажете нет. Для кого-то вы закроете свои двери. Или для чего-то в своей жизни. Но если вы человек осознанный, вы понимаете, что мы сами себе самые большие враги. И там лишний поход к холодильнику или какие-то вредные привычки, или критическое мышление к себе, какое-то негативное мышление. Мы сами себе враги. И пришло время поставить точку. Башня – это поставить точку, сказать нет, больше я не буду себя ругать. Ну, а здесь, может быть, какую-то дверь нужно закрыть для кого-то. Знаете, закрыть дверь для кого-то, кто является вам преградой. Какой-то человек есть, который пришел не с добром. Он или она доставили вам уже кучу неудобств, неприятностей. Зачем с таким человеком дело иметь? К нему нужно закрыть дверь, и вы это сможете сделать. Поставить точку. В чем-то поставить точку, сказать, что меня больше это не интересует, я больше не хочу этим заниматься, это мне не интересно. Может быть, профессия, которая вам надоела, новую нужно уже начинать какую-то, или работа, которая мало денег приносит, или человек, который постоянно вас критикует, ругается и доставляет вам одни неприятности.
Вот стоит поставить точку, потому что башня это хватит, не хочу, надоело. И дверь, ключ, дверь, замок, тройка жезлов. Тройка жезлов это перспектива на новую дверь, которая откроется. Когда вы скажете нет и закроете какую-то дверь, которая для вас уже не нужна. Там уже все равно ничего хорошего нет. Эта ситуация сама себя истощила. Поэтому можно поставить точку, закрыть эту дверь и двигаться дальше. Где-то вам придется это сделать. Потому что только тогда, когда вы что-то закончите, можно начинать новое. То есть, как по классике любого жанра, любое движение нужно закончить, как в балете. Нужно, чтобы была точка в каждом движении, а потом новое начинать. Или книгу. Одну книгу закончили, другую начинаем. Одну мысль подумали, другую думаем. А мы же, девочки, все вместе думаем и делаем, и кашу варим, и детей ругаем, учим жить. Не учите никого жить, это неблагодарное занятие. Эта башня можно разрушить отношения, если учить кого-то жить. А когда свою жизнь жить, если заняты все время другими, да? Вот какой расклад цыганский, просто по делу, да? Подставляйте свои конкретные вопросы, и я даю вам гарантию, вы получите конкретные ответы. Так работают любые гадания. Чем сердце успокоится, вот что самое главное. Отшельник. Медведь. Тройка пентаклей, счастливая карта. Вот чем сердце успокоится. И девятка кубков. Это карта, которая исполняет желание. Счастливый расклад. У меня всегда так выходит. Я не виновата. Высшие силы вас любят, и поэтому через мои послания посылают вам счастье. Итак, у нас здесь отшельник. Это, знаете, идти к своей мечте. Идти к своей мечте и планировать будущее, быть внимательным к тому, что вы хотите. То есть, чтобы вас никто с дороги не сбил, чтобы вы не теряли свой компас, чтобы вы следовали своей звезде. Но часто люди этого не делают. Нас легко сбить с пути, сказать, да у тебя не выйдет, или да кто ты такая, чтобы такие деньги зарабатывать. Можете. По девятке кубков все желания ваши исполнятся. Буквально все. И все будет замечательно. Девятка кубков приносит исполнение желания. Она называется, эта карта, Wish Card. Wish – это желание, и карта. Карта желаний. Так что загадывайте желание. У вас есть вот эта мудрость, да? У нас уже была и Верховная Жрица, и Отшельник. Это две самые лучшие карты старшего аркана, которые приносят удачу. Потому что когда человек точно знает, чего он хочет, он это 100% найдет. Мы часто толком не знаем, чего мы хотим. Мы хотим быть богаты. Окей, для чего? А сможем ли мы жить красиво на эти деньги? 99% людей, кто стал богатым, так и не научился жить красиво на эти деньги. Стал тучным, объелся, и все, и конец. Вот такая вещь. Хотите стать богаты? Для чего? Опишите ситуацию. Как вы красиво будете жить на эти деньги? Куда вы поедете? Как вы будете выглядеть? С кем вы будете иметь дело? Что будет у вас на завтрак? Опишите. Хотите быть любимы? С кем? И при каких обстоятельствах? Вот так все. И тогда желание исполнится. Это вот карты внутренней потребности в том, что вы хотите, и умение это найти. Верховная Жрица всегда приходит с книгой. То есть это мудрость, конечно, да. Но отшельник – это поиск своей звезды, своего жизненного предназначения. И это то, чем сердце успокоится. Вы найдете то, что ищете. Потому что Верховный Жрец вот такой, да, отшельник. Есть Верховный Жрец карта, 5-я в старших арканах, а есть вот такая карта, отшельник. Это тоже Верховный Жрец, только еще сильнее. Вы найдете все, что хотите, потому что вы точно знаете, чего вы хотите. И держите на этом свое внимание. Ну, по 5 чаш скажите вслух, чего вы хотите. И 9 чаш исполнит ваше желание. Может быть, вы хотите любви, потому что здесь мужчина, медведь, страстный, сильный,
влиятельный, властный. Там такие нравятся, но с ними жить не так легко, как кажется. Лучше, когда домашний, в тапочках, спокойный, добрый и не очень страстный. Ну, таких мы обычно не любим. Все наоборот. Human nature. Люди, они немножко в своем уме запутались. Поэтому нам, людям, выдается и Верховная Жрица, и Отшельник, чтобы мы распутали свой сложный такой ум, запутанный, да? Тройка Пентаклей – это карта возможности заработать в 3 раза больше, чем вы сейчас зарабатываете. И это вам гарантирует этот расклад. То есть, смотрите, Пентакли приносят деньги, зарплата может быть в 3 раза больше. 9 чаш приносит любовь. А Отшельник приносит то, что вы ищете. У вас есть Латерна, в Латерне Сириус, самая яркая звезда на небе. И если вы в Латерну к себе словили, то есть словили свою удачу за хвост, да, словили самую яркую звезду на небе, ваше желание обязательно сбудется. Вы знаете, куда идти. Почему? Потому что это магическая Латерна, в которой самая яркая звезда, она вам очень точно, как прожектор, показывает путь. Путь куда? К успеху, к любви и к свободе в финансах. Я надеюсь, что как вот адвокат я такой, да, доказала вам, показываю карты, не просто голословно, что все будет замечательно, вот это у вас на пороге. Красивая цыганская выкладка. Такая выкладка бывает очень длинная, бывает короткая. Вот это укороченный вариант такой. Вот, пользуйтесь, пожалуйста. И не забывайте делиться моим видео с друзьями. Это сделать необходимо. Благодарность за то, что я вам принесла такие добрые вести. Пожалуйста, сделайте это. Друзья, можно поставить тоже лайк. А можно сказать спасибо не только на словах, но и на деле. Это дело недорого. Если у кого-то есть желание, можно раз в месяц послать мне мини-донат. Это совсем просто, и может быть $1 в месяц. Это ведь недорого, правда. Я благодарю, если вы решите это делать. Можно сделать это в виде доната у меня на сайте. Переход на сайт есть под каждым видео. Или о канале. Это www.kolenatarot.com. Благодарю. А также, если вам этого не захочется, можно стать спонсором канала. Это тоже очень классно. Я благодарю от сердца. И еще хочу сказать, почему я это говорю в самом конце. Так что я надеюсь, я вас не раздражаю. В самом конце это говорю. Это важно. Потому что есть 2 типа предсказаний на YouTube. Если бы я относилась к первому типу, то есть я бы принимала людей, тогда то, что я показывала бы, это то, что я умею, чтобы приходили новые заказчики. И это первый вариант, первый тип предсказаний на YouTube. Я этим не занимаюсь, потому что у меня нет заказчиков. Я работаю только для подписчиков, для многих-многих людей, потому что таким образом я могу помочь больше многим людям. Но в этом втором случае у меня нет заказчиков, а значит нет денег. И еще добрая новость в том, что такие расклады, которые делаю я, и потому что я не работаю за деньги, у меня нет заказчиков, это действенные, живые расклады, которые действительно людям помогают. Ну и в этом случае я, конечно, завишу от спонсоров, от, как сказать, меценатов, можно сказать, да, меценатов. По этой причине я буду благодарна, если вы станете меценатами и там раз в месяц купите мне маленькую чашечку кофе. Я буду благодарна. Может, как я вам тоже пригожусь. Конечно, я знаю точно, что пригожусь через мои расклады. Будем видеться. Всем желаю добра, любви, много денег и счастья.